Друзья, всех приветствую на канале про свитер с Ириной Красовицкой. И сегодня я хочу вам предложить связать со мной вот такой изумительный узор. Вот так выглядит его лицевая сторона и изнаночная сторона. Этот узор можно вязать как поворотным вязанием, поворотными рядами, да, и по кругу. Сначала покажу, как мы будем провязывать поворотными рядами, а далее уже перейдем на круговое. Приступаем. Для поворотного вязания нам необходимо набрать петли кратные 7, плюс 2 петельки для симметрии и плюс 2 кромочные петли. Вот мы набрали с вами петли и переходим на изнаночную сторону, провязываем установочный ряд. Мы его провязываем один раз. Итак, кромочную переснимаем. Далее идут 2 лицевые, 5 изнаночные, 2 лицевые, 5 изнаночных. И так идем до конца ряда. В конце ряда 2 петельки для симметрии провязываем лицевыми и 1 кромочная изнаночной петлей. Переходим на лицевую сторону и наш первый ряд. Всего узор состоит из 2 рядов в высоту. Первый ряд. Кромочную снимаем. Далее 2 изнаночные. Я все петли провязываю бабушкиным способом. После этого у нас идут 5 петель лицевых. Первую лицевую провязываем, как обычно, лицевой за заднюю стеночку. Далее у нас стоят 3 петельки развернутые, вот как бабушкино, да, положение. Мы их все 3 подхватываем за заднюю стеночку, провязываем лицевой, далее делаем накид и еще раз провязываем лицевой петлей. То есть мы из 3 петель снова провязали 3. И еще 1 лицевая петля. Это раппорт первого ряда. Давайте повторим. 2 изнаночные петли, 1 лицевая за заднюю стеночку. Из 3 петель образуем 3 за заднюю стенку, накид и еще раз за заднюю стеночку лицевой. И еще 1 лицевая петля. Так продолжаем до конца ряда. В конце ряда 2 петельки перед кромочной провязываем петли симметрии изнаночными и кромочная также провязываю изнаночной петлей. Второй ряд с изнаночной стороны. Первую кромочную переснимаем. Далее идут 2 лицевые петельки. Их провязываем всегда без изменений. Далее идут 5 изнаночных петель вместе с накидом. И первые 2 петельки мы их не перекручиваем, переснимаем с левой спицы как есть и меняем их местами. Вторую петельку перед спицей подхватываем, спускаем первую петельку и тут же ее подхватываем. Все, вернули также, не перекручивая, чтобы они были в одинаковом положении. И провязываем их изнаночной петлей. Смотрим, чтобы у нас с лицевой стороны ничего не перекрутилось и все петельки стояли как надо. Далее еще 1 изнаночная. Это наш накид, как раз мы ее провязываем изнаночной петлей. И далее идут еще 2 изнаночные петельки. Их мы тоже будем менять местами. За спицей подхватываем вторую петельку, спускаем первую и вот так их меняем местами. Далее провязываем их, как обычно, бабушкиным способом изнаночными петлями. Смотрим, чтобы наши петельки не перекрутились. Повторяем. 2 лицевые, первые 2 изнаночные мы меняем местами.
вот так их подхватили, перед спицей вторую подхватили и вот так вот поменяли местами. Далее провязываем изнаночными, накид тоже провязываем изнаночной петлей и 2 изнаночные последние также меняем местами за спицей, да, и провязываем их также изнаночными петельками. Так продолжаем до конца ряда. В конце ряда 2 петли симметрии лицевые и кромочная изнаночной петлей. Повторяйте первый и второй ряд, и будет у вас вот такой изумительный узор. А теперь хочу показать вам, как вязать этот узор в круговом исполнении. Вот смотрите, для круга, да, для нашего кругового вязания мы набираем петли кратное 7. То есть здесь нет ни кромочных, ни петель для симметрии. Набрали мы кратное 7 петлям. Первый установочный ряд мы провязываем следующим образом. 2 изнаночные, 5 лицевые. Его провязываем один круг, да, наш, один ряд. Далее, первый ряд мы будем вязать так же, как и при поворотном. 2 изнаночные, 1 лицевая. Из 3 петель вывязываем 3 с накидом, да, и еще 1 лицевая. И так будем продолжать до конца первого ряда. А теперь я хочу вам показать, как мы провязываем второй ряд этого узора. Перед тем, как показать второй ряд этого узора, я все-таки хочу обратить внимание, когда вы вяжете первый ряд по кругу, у нас петельки лицевые будут всегда стоять, как в классическом варианте, поэтому провязываем первая лицевая, а здесь вот эти 3 лицевые, мы их должны развернуть, как в бабушкино, да, положение, чтобы они у нас были развернутые. И также вывязываем из 3 3, да, и соответственно еще 1 лицевая. Все, это был наш раппорт первого ряда, как мы вяжем его по кругу. Второй ряд в круговом вязании. Итак, у нас идут 2 изнаночные петельки, да, провязали их. Далее 2 первые лицевые петельки, мы их будем вот менять местами, чтобы вот эта вытянутая петля лежала поверх нашего жгутика. И вот так за спицей подхватываем первую петельку, спускаем вторую вернее, и ставим ее на первое место. И теперь вот так за переднюю стеночку, как при классическом провязывании лицевой, провязываем ее. И вторую тоже лицевая, третья тоже лицевая. И 2 последние лицевые мы также будем менять местами, чтобы вот эта вытянутая петля лежала на нашем жгутике, да, вот так. Все, далее провязываем их лицевыми. Давайте еще раз повторим. 2 изнаночные, первую и вторую лицевую меняем местами, вот так подхватываем за заднюю стеночку, да, и возвращаем вытянутую петельку, провязываем их лицевыми. Еще одну провязываем лицевой. И 2 последние лицевые также меняем местами. Обратите внимание, я не перекручиваю петли, как они у меня стоят, я так их и подхватываю. Все. И вот так провязали. Все. И будет у вас получаться вот такая косичка. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал про свитер с Ириной Красовицкой. Всем пока-пока.